завершается литургия воскресные день в период Святой Пасхи, провозгласить и неоднократно. Христос воскрес! Христос воскрес! Благодарим всех сердечно за святые молитвы. По милости Божией совершена была в один из дней пасхального периода в этом замечательном Божественном храме Святая Божественная Литургия и возглавит ее наш пастырь добрый, батюшка отец Алгусий, который имея много самых различных послушаний, пребывая здесь, в Украине, все-таки старается уделять максимум времени своей общине, своим духовным чадам, тем людям, которые остаются таковыми чадами, несмотря даже на то, что батюшка исполняет свое основное послушание за пределами Украины в Иване. И всегда радостно молиться вместе со своим пастырем, радостно молиться, как говорят в народе, со своим батюшкой. И вот этой возможностью молиться вообще, а тем более молиться со своим батюшкой, всегда необходимо дорожить. Радостно, что сегодня, несмотря на всю суетность нашего мира и на все то непростое, что случается вокруг нас и с нами, мы в Божественной Литургии получили от Господа укрепление. И Господь нас восставил после тех падений, которые мы совершаем. После того, что мир сей нас не слагает. В божественной литургии Господь восставляет нас. Ведь на литургии мы всегда проходим через то, что проходил Спаситель, когда молился в Кевсеманском саду. Мы проходим и через то, что переживал Спаситель, когда был на Голгофе, и что, что переживали те люди, которые были с Ним, что переживали жены-мироносицы, память которых мы скоро будем особо совершать. И, конечно же, в каждой Божественной Литургии вместе со Христом мы можем воскреснуть нашими душами нашими душами, которые гибнут очень часто под тяжестью наших грехов, и иногда мы этого не осознаем. Но Господь через таинство Церкви, которое дает нам вспомоществующую силу, особенно через таинство исповеди и причастия, сначала примиряет нас с собой, когда мы исповедуемся и искренне каемся, а затем уже и соединяясь с нами, становится нашей частицей, а мы становимся частицей Его. И славянское слово «причастие» именно имеет это происхождение. Господь становится нашей частицей, мы становимся частицей Господа. И дай Боже, чтобы после каждой божественной литургии мы, уподобляясь преподобному Симеону Новому Богослову, могли себя осознать именно частицей Христа. И увидеть мы должны, по большому счету, Христа в себе. В свое время преподобный Симеон, новый богослов, придя после божественной литургии в свою убогую келью, а он уже был очень пожилого, старческого возраста, посмотрел на свои руки, руки старика, и увидел в них руки самого Христа. Конечно же, в православии нет такого, чтобы мы искали каких-то мистических или тем более псевдомистических переживаний, но тем не менее осознавать то, что происходит, что происходит во время тех или иных Таинств Церкви, мы должны. И замечательно, что мы можем быть на Таинствах Церкви, сопереживать Таинства вместе с нашим пастырем. И этой возможностью надо дорожить. Я благодарю сердечно за возможность сослужить здесь с батюшкой Абросием и с батюшкой отцом Богданом в этом замечательном храме. Благодарим всех за святые молитвы. И э, будем рады также видеть всех и в нашей приходе, в нашей лишнянской общине. Как мы уже подчеркивали, наши общины и Хотяновская, и Решнянская и Миланская, и даже другие общины, которые находятся в Италии и в Украине, они соединены в одну семью. Мы и так являемся семьей Церковью Христовой, которая является частицей вселенского православия, но кроме того, нас объединяют те люди, которые поставлены Церковью, чтобы можно было наши общины поставлять и благодарить за то, что он э, действительно как добрый пастырь и как любящий отец, заботясь о своих духовных чадах, все делает для того, чтобы семья его, киевская, украинская, в целом, здесь возрастала, крепла и действительно става, становилась более молодой, она становится такой, Средневозростоверная община все-таки уменьшается, несмотря на то, что мы становимся старше, рождаются у нас внелки, рождаются у нас внуки. И это радость, дай Боже, чтобы в дальнейшем мы жили одной такой большой семьей и ценили вот эту семейность, общинность, а в общинности и один из стержневых корней православной жизни, жизни нашей церкви и благодарим всех за святые молитвы. Еще раз всех с праздником. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! С этим причастием, все, кто исповедовал все в духовника, поздравляем с таинством и с примирением с Господом, с соединением с Ним, с дальнейшим пребыванием во Христе и с возрастанием во Христе и Иисусу Христу. Пожалуйста, можно будет подходить, прикладываться к Яконе Христу. И кто будет очищаться, пожалуйста, подождите, нужно будет подождать, и бачка совершит.